Он вы, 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 вы почву, понимаете? Это мотоблок все так вот. Да, ну и, он называется или мотоблок, или мотокультиватор. Я, ты знаешь, толком угу. сейчас ну, я тебе не могу сказать. Кто как да, обзывает? Да, не, не, кто как я обзывает, а может действительно так оно и есть, но я представляю себе вот э, вот технику, яка, вот там фреза есть, он вот. загоняет, она Вона перемалує, називається. Вона була борона, мото мотоборона була, вона чіплялася за трактором, між садками ходила. Вона перемалує ґрунт ну, в порух. Понімаєш, ага. вона пухке хорошо садити. Єдиний мінус зараз у нас в Україні немає влаги, ти розумієш, От вони і підготовлять почву, Треба посадити, навіть до того, що її трошки прикатати, тому, що влага швидко. Виходить? Виходить, Виходять да, туди, ти посадив, uh -huh. а воно пересушилося. Все. Uh -huh. чому люди, ті, у кого вдома є мотоблок, вони підготавлюють цю почву. От тобі треба сьогодні посадити. Навіть uh -huh. буквально пів дня посадити. Вони підготували, зразу її посадили. Понимаєш? Прикатали. Що то? Ну не то, ну, не ну, не так, що я большинство. Ну не бойшинство некоторі люди. Все. Я нанімаю людину, вона приїжджає там трактором, тракціоном, шість соток злочи у нас в цьому районному центрі. Вони її просто обрабатують, чоловіка видає, і робити йому засирає. Угу. Пробив, і вона вистається, вона вистається, вона вистаюється, вона. Влага за неї виходить. Я пані, висушує. Так, да, вона висушує, вона висушує, розумієш, угу. вона висушує. Вплить до того, якщо ви. Ну, ми зараз можемо піти, звісно, на буйники і до того, ну це ж як старі агрономічне, я не знаю хто коли йшов вчився, агроном, маленький товариш, не буде рекламу йому здавати, він мені теж казав. Або як ми підемо, ми можемо сказати другий, другий файл. Він сказав, прикатка вона, вона нужна, але після прикатки, один-два дні, але після прикатки ти дуже обратно легкими оборонками пройти, оту прикатку убрати. А зачем она нужна все-таки? Для уплотнения, чтобы семена прилегали, чтобы они а, -а, -а. росли. А потом уже, ну, потом пойдем и потом скажем, зачем нужны. Потом а пойдем не, и мы не. скажем. Не, ну, я согласен с ним, что он скажет. Вот. Не, мы можем и сюда пить. Мы можем сюда пить. Вот. Вот это посеянные ячми. Вот посеянные ячми. Подготовленную почву посеянную. Подготовленную. Более-менее, конечно. Это, о, вот эти канавы, они не должны быть. Более-менее. Эт, это экономика на культиваторе. Более-менее. И тут вы нас переворачиваете на сыру. Угу. Более-более сыру. Ну, так. В крайнем случае, черница у трошки, чем то что внизу. Ну, хотя, хотя, если копать, пальцы взламываются. Вот. Он посеянный. Он посеянный. Потом прикатан потом прихатаны значит прихатаны для того чтобы вот эти семена которые попадают в грунт почва почва если она подготовлена она, ну пухка вот. семено, семено ложится сюда ты его катком вот этим чтобы вот эти корни которые пускают к земле Приложились при этом. Приложились. Три дня. Буквально три. Потому что э, некоторые культуры, да большинство культур, на седьмой день уже порастают. Вот три дня. Все. Оно прикатанное. Потом мелкие обороночки Очень легкие обороночки Пускай. Почему? Прикатанное все равно. От суши. Mm -hmm. От суши поры, поры в земле. Влага, влага все равно выходит, Прикатываю, больше влага выходит, не прикатывать тоже хуже, <laughs> тоже хуже, если посеял, не прикатал, тоже хуже, самый лучший, самый идеальный вариант, конечно, ну, это, ну, вот, свекла, кто, кто сажает, там, корма свекла. и свекла, ну, про морковку мы не не имеем кормовая, это э, э, на, на на, на, зерно, вот вот эти вот вещи. Э -э, ячмень, овес, ну, все сопутствующие. Посеял, прикатал. На, три, на третий день. Легкая, легкая бороночка, Легкая обороночка. Все, прошел. Вот, эту, вот эти вот поры, вот эти поры, которые образовались, просто их нарушил. Легкий. У кого нет грабелька. Поверх. Uh -huh. Легенько. Uh -huh. легенько, легенько, легенько. Потому что поры, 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 поры. Вот эти вот поры, все равно она влага выходит на, на солнце. На солнце очень, очень сильно. Uh -huh. Дальше. Выключаем амаль.